Привет! Всех приветствую на моем канале Марафон здоровья и разговорный марафон. Ходим, разговариваем и все это называем марафоном. Почему? Потому что каждый день, и сегодня уже 194-й день. Пам-пам-пам! Это я себе, это я себя так хвалю. Да. Выходите на ходьбу, занимайтесь собой, занимайтесь своим здоровьем. Это в наше такое время вообще просто нужно. А сегодня я хочу поговорить о таком, чтобы не болеть простудными заболеваниями, и особенно, чтобы не было кашля. Это нужно нам, это нам супер нужно. Очищать легкие. Как? Я это уже как-то рассказывала, когда-то я это рассказывала, но это не помешает несколько раз рассказать. Значит, это средство, как говорится, я уже не знаю, сколько лет пользуюсь. Может, 30 лет, может, меньше. Ну, в общем, где я его узнала? В газете. Скажите, что в газетах пишут? Значит, это были такие газеты, которые после распада Советского Союза, в которых начали что-то интересное писать. Сейчас везде интернет, а раньше кроме газет ничего не было, да? Так что вот такая интересная у меня-то была статья, я ее вырезала и запомнила. И пользуюсь до сих пор. Иногда даже забываю про это, потом мне мои дети напоминают: а сделай-ка такого чая. Ага. И я делаю. Значит, делюсь с вами такими, как говорится, из газеты. Вырезка из газеты. Ну да, серьезно, раньше в газетах что говорили? Сколько положено в закрома родины зерна. И сколько силоса положили в закрома родины. Кто полетел в космос? Все. Все. А сейчас у нас очень много данных. Даже очень-очень много. И их нужно фильтровать. Все данные. Особенно если рассказывают что-нибудь такое острое, из острых продуктов делать, из чеснока, хрена и тому подобного. Я это уже все рассказывала, я отвлеклась. Сегодня я делюсь с вами таким чаем, напитком, смесью, как бы, чтобы не болеть. Очищаем легкие, потому что мы живем в городе. И кто в больших городах, много транспорта, кто в поменьше городах, но есть какие-то производства вредные. В общем, очищаем легкие и не болеем. Для этого вам понадобится 9 ингредиентов. Если я что-то забуду, то я напишу в описании. Вот. Значит, берем по одной ложке эвкалипта, листья, анис, специя, анис, семена, одну ложку и одну ложку зверобоя. Остальное все по 2 ложки. Значит, берем остальное: подорожник, шалфей, материнка. Как по-русски? Материнка по-украински, по-русски душица. Душицу берем. Мать и мачеху. Листочки, цветочки вместе. Корень аира и корень алтея. Все, 9 средств. Вот это вот. Что я первых 3 назвала по одной ложке, остальное по 2 ложки.
Все это размяли, перемешали. Добавляем 100 грамм чая черного листового, хорошего, не жалейте для себя. И 100 грамм чая зеленого, тоже хорошего. Все вот это вот перемешиваем, закрываем большую банку, может 1,5 литра получится, да? Закрываем крышкой и семьей выпиваем этот чай каждый день. Как вы завариваете обычный чай, только вот выпить всю вот эту вот смесь. Чуть-чуть больше заваривать. Если вы просто чай завариваете в чайничке, прервалось видео, продолжу. Значит, завариваете этот чай, но только чайничек накрываете полотенечком и пусть 15 минут постоит, пусть хорошо заварится. Пьете и никогда не болеете. И никогда не кашляете. Что я еще посоветую? Посоветую это сделать с кем-нибудь. Это будет очень-очень выгодно. 5-7 человек собрать компанию, сложиться, купить вот эти все перечисленные мною средства 9. Можно, если у вас хороший травник есть, у травника купить. Нет, в аптеке. Все это средства в аптеке есть. Только вот анис нужно покупать, где продаются специи. Все. Это будет очень вам дешево, если вы скооперируетесь с кем-нибудь. Со своими подругами, со своими соседками. Не ленитесь, оздоравливайтесь. Это вам нужно. Это всем нужно. Пока-пока.